наверное, немного потяжелее. Ну, то есть он будоражит своими вот этими публикациями поклонников. Безусловно. И поклонников, и соперников, я думаю, тоже заставляет поднапрячься. Кстати, советский тяжелоатлет Василий Иванович Алексеев этим славился. Он умел психологически давить своих соперников. Тоже хорошо иракский спортсмен. 160. Али Хашими. Но вот в отличие от Ирана, Ирак не так часто представляет.